пошел! Пошел! Любовь Махмуда. Звезды над землей кавказскою поют, подпевает им простой чабан Махмуд. Ждет меня осел, скажите, почему так тоскует сердце по нему? Загляну я в хлев, эй, и упаду без сил. Кушать нам ослов пророк не разрешил. Да и можно ли такое сотворить? Ведь Аллах их создал для любви. Все хочу делить, со слом я поровну, с ним хочу я жить. Теперь мне все равно, я осла люблю. На свою беду, на свою беду, на свою беду. Близится намаз, и я Аллаха вновь поблагодарю. За нежную любовь поблагодарю, за то, что я осла люблю. Ишаку овса насиплю щедрая, ждет меня с ним страсть неимоверная, в ухо длинное я нежности скажу, на хвосте я бантик повяжу. К чувству этому с рождения я шел, девственность свою отдал тебе, осел. Ухи длинные на жопе волоски, сердце мне разбили на куски. А когда женюсь, горянки не скажу, в первый брачный ночь лишь только попрошу, попрошу ее, говорить я, говорить я, говорить я. Шкуру серую ее я наряжу, и для верности легаться попрошу. Возбуждаюсь я теперь лишь только на осла. Утро над землей в тиши аюл парит, но не спит Махмуд, один в стогу лежит. Кровь горячая кипит внутри, любя, в ожидании любит он себя. Где-то далеко ветвится саксаул, а Махмуд все ждет, когда придет в аул. Дни считает он, и жизни сладкой нить снова их со слом соединит. Будет он делить с ним стойло поровну и любовь дарить, как небеса орлу, как в его роду. Испокон веков, испокон веков, испокон веков. Сбудется мечта, седые горы вновь их благословят на нежную любовь, как и предков их, любивших там ослов своих. Просто! Нет, это же бомба!